Друзья, сегодня у нас в гостях в нашем городе, в нашем телеэфире, Эрика. Сразу же перейдем к вопросам. Здравствуйте. Большинство украинцев стали известны после телепроекта «Фабрика звезд». Ну, это было давно, относительно. В начало. Да. Сразу. Тогда это была такая вот збалмачная девчонка. Прошло довольно таки много времени. Изменилось творчество. Изменились ли вы? Я уже не раз говорила. Мне кажется, стержень, суть человека, вот которая она заложена изначально, оно, оно, оно не меняется в тебе. Оно вот, собственно, и есть кистяк база. Я, наверное, такой, какой была, взбал, потому что такой осталась, да, там, веселой, э, немножко crazy, там, сумасшедшей, отрывной. И, но ну, какие-то грани просто жизнь сама наводит. Конечно, взрослеешь, стоишь, стоишь, серьезным, потому что ну, как-то много просто уроков жизненных, походу. И все. На творчестве это отображается. А по поводу творчества это вообще отдельная <laughs> отдельная тема, отдельный разговор. А, тут а, мы растем, мы очень много пробуем с моей, ну, с моей командой, много нового пробуем, да, и а, экспериментируем постоянно. А, мы всегда хотим а, лучше, мы всегда недовольны. А, да, я считаю, что мы сделали огромный шаг. А, этот шаг был, наверное. Самым таким знаковым Это был альбом Папарацци Который все-таки стал для нас прорывом Это было новое звучание Новая музыка, новые песни То, то есть мы взяли как бы ну, Ту планку, которую хотели И с нее уже потихонечку идем вот Как мне кажется, идем вверх Да, повзрослела музыка Мне нравится Мы сделали такой а, рывок От того, с чем меня ассоциировали люди В прошлом Тому, что я есть сейчас вот это вот немножко напор и напористость наглость звучание песни другие вот и мы сейчас прям на разных языках нет принципиальной какой-то позиции на каком языке петь вот то есть это тоже очень важно мы ну то есть пробуем разное ну в общем не знаю. Вот мне кажется, тот, кто следит за моим творчеством, он может дать определенную оценку и, а, и как-то структурировать да, это все. Он может сказать, когда произошел этот переломный момент. Довольно часто с рабочим визитом ездите в Америку, летайте в Америку. Э, недавно также были. Относительно недавно... Недавно нет. Не Было еще раньше. Недавно мы по скайпу решали вопросы. Ага. Расскажите, на чем там работаете? Потому О, что у такая нас информация... Уже уже немножко сколько, если посчитать, я просто уже не помню, когда, наверное, полтора года уже практически, как мы работаем с американскими продюсерами. А... Дрю Капнер, Бобби Кэмпбелл. Это были ребята, которые, кстати, обладатели Грэмми. Они были первыми, с которыми мы сделали много работ, начиная с ним Пополам, потом была моя авторская песня Сердце, песня "Давай сбежим", тоже, которую сейчас мы выпускаем в свет, буквально вот уже состоялась недавно премьера. Мы вот уже авторство. Вот они оформили вот количество треков такое, достаточно немалое. А сейчас мы работаем с человеком, который, скажем, я считаю так, я немножко по философству, что все люди не просто так в нашей жизни. Определенные люди приводят в нашу жизнь определенных людей. То есть есть люди, которые служат зацепкой, чтобы познакомиться с еще людьми поважнее. Вот так случилось с ребятами, они нас познакомили с Винсом Пицингой, это мой нынешний американский продюсер а, Винс Пицинга, а, американец итальянского происхождения, Он невероятнейший музыкант. А, но это моя душа. Мы с ним а, общаемся с полусловом. Мне даже ездить никуда не надо. Мы по скайпу созванимся буквально практически там каждый день. И мы там давай что-нибудь новое, давай. Как ты считаешь, здесь... Я понял, я сделаю. То есть даже не надо обсуждать. Это очень талантливый человек. Он а, сделал самую известную звезду Австралии. Дельту Гудров, он был ее, и до сих пор является ее продюсером. Он сделал композицию «Любовь не верит цифрам», это его рук дело. И я считаю, это тоже очень интересная работа, новое звучание. Он меня нащупал, и мы сейчас с ним работаем. Буквально, я думаю, в конце лета, в начале осени будет презентована вашему вниманию новая работа тоже от Винса. Его уже авторская непосредственно песня. А, вот. Но я скажу, что это будет тоже что-то интересное. Ну, я, я в восторге от, от нашего сотрудничества. Вы поете и авторские песни, и песни других писателей. А состояние, с которым вы поете песни, оно разное, отличается? А, вы имеете в виду родство, твое, не твое, да, ты написал, да. не ты написал. Но... А, и, конечно, есть какой-то нюанс. А, у меня даже такая какая-то фишка. Я чувствую, что... Мне кажется, что мои песни несовершенны. Вот у меня вот такое. Потому что я самокритична постоянно, иногда слишком. И вот э, песни моего авторства, мне кажется, что они где-то что-то не так, я бы еще что-то изменила, но все ребята говорят, все хватит, мы так никогда ее не выпустим, если мы будем все время переделывать. Поэтому где-то я как вот к родным детям, знаете, вот всегда немножечко с критикой такой подхожу. А вот если сравнивать с авторскими песнями, то с других авторов, да? ну, я их называю там приемные дети, тут легче, потому что это уже изначально какая-то идея в голове человека, и она рождается там, под впечатлением, человек знает тебя, и он пишет для тебя песню, например. И тут ты просто меряешь ее на себя, это другое. Но я участвую в процессе создания всех песен, которые я исполняю, и в любом случае я контролирую каждый звук, каждый нюанс. Все, когда создается, все, я должна, мой нос присутствует везде, потому что мне это петь, и я хочу быть со, со, в общем, во всем. Но со временем как родная со, становится. Поэтому, в общем, люблю я свои песни, неважно, кто их написал, важно, как ты это исполняешь, как ты пропустишь через призму своих чувств, своих ощущений. И, э, э, знаете, нет плохих танцоров, просто яйца мешают, уж простите. Вот не бывает такого, что песня была плохой. Просто ты хреновый артист, не можешь ее правильно исполнить. Мне кажется, вот так. Зачем верили не верь? Я рядом, я рядом, я рядом мы нам не рассказать секрет, кто из прав виноват, знаешь ли нет, так надо. Живши, но любовь подскажет нужные слова, Бог не знает правил, Любовь играет с нами, но любовь. It's a storm. Судя по вашим высказываниям, поведению в тех же соцсетях, складывается впечатление, что вы достаточно прямолинейный человек. Можете позволить себе говорить все, что думаете, не опасаясь реакции общественности. Но все-таки, играет ли мнение общества для вас какую-то роль существенную? Ну, хороший вопрос, молодец тот, кто написал. Но мне кажется, это легко заметить, то, что я не парюсь а по поводу того, что обо мне подумают. Уже поздно. Знаете, уже столько всего было сказано и сделано. Моих, за моих 25 лет я успела многого начудить, многого, а, ну, скажем, не все то, что я бы повторила еще раз, но не жалею. Поэтому уже, знаете, со временем уже не, прекрасно понимаешь, что бы ты ни сделал, в любом случае какая-то оценка этому будет дана в обществе. И нет смысла пытаться делать что-то для кого-то. Если это касается твоих каких-то мыслей личных, каких-то твоих рассуждений, творчество, да, творчество ты делаешь не только для себя, ты делаешь для людей, ты должен найти вот максимальный вот этот вот, знаете, микс, консенсус между тем, что ты хочешь, и хочет э, твой слушатель. А в жизни личной, в моих каких-то принципах, в моих позициях, тут уж простите, дорогие друзья, мне абсолютно наплевать, как то об этом подумает, потому что это моя жизнь, мне ее жить, мне потом наверху за это все отвечать. Поэтому я вот как считаю нужным, так и делаю, как хочу, так и думаю, как думаю, так и говорю. И, и это правильно, мне кажется, это правильно. Это честность по отношению к себе и другим. А на правду обижаться, мне кажется, не стоит. Вот. Ваша музыкальная мечта? С кем бы хотели спеть? Может быть, дуэтом или какая-то награда? Uh, у меня уже давно есть моя uh, такая голубая или как правильно какого цвета она должна быть Это мечта вроде мне кажется с вариантом со стингом она не голубая она натуральная вот я просто безумно люблю стинга и я уже всю жизнь сколько себя помню с детства я шаманю призываю космос, дать мне шанс с ним спеть. Но я с ним пела, конечно, на концерте в Киеве, когда он приезжал, но я была в, там в пятом ряду, это другое. Вот. А, ну, а награды, мы с ним, я мечтаю, что мы с ним на собственном острове будем попивать текилу или мартини, и, мы, там, и сзади нас будет валять, валяться просто гора Оскаров, каких-то Грэмми, всего-то, чего только можно, и мы так будем со стариком Стингом, знаете, обсуждать вопросы чисто на релаксе. Вот это да! Это так, в шутку и то, что бы я хотела. А на самом деле, а, дуэты реаль, реальные, которые, может быть, даже планируются. В ближайшее время будет дуэт. Возможно, даже не один. Просто все знаете немножко. С кем пока не скажите? Учитывая ситуацию, затягивается. Ну а зачем вам? Так мы вам будем, будет неинтересно. Ну, а так вам тогда будем, будем плохо ждать спать. Вам будет тяжело дышать. Вы будете думать о том, с кем она споет. Это будут мужики. Однозначно, мужчины, я, я практически могу сказать, тяжело схожу с женщинами. Я практически не, не понимаю их вообще, в принципе. Я думаю, как же помягче так. Я люблю мужчин в коллективе, в работе, во всем. Поэтому и в дуэте, я думаю, должен быть настоящий альфа самец, который на фоне которого я со своими мужскими принципами буду выглядеть очень женственно. Да, да. Хрупкая, последних событий в украине чем артист может помочь нашей стране как я участвую да я мне кажется вот как раз могу по себе позволить сказать что я пытаюсь что-то сделать как музыкант я далека от политики в плане того что я не, не имею никакого прямого отношения к ней да и слава богу я как могу только что-то делать как артист, как музыкант, как публичный человек, которого знают и слово которого услышат больше, нежели человека просто другой профессии, не публичный. Поэтому мы много делаем, мы выступаем на благотворительных концертах, мы собираем деньги на нашу армию, на наших военных. И мы буквально недавно ездили с радио Рок с Сергеем Кузьмином и Соней сотник в час под Херсон к нашим военным. Дали в районе трех концертов в разных частях нашим солдатам. Можно долго рассказывать то, что мы увидели, и те условия, в которых приходится служить и защищать свою родину нашим военным. Это очень грустно. Ребята живут реально в условиях полевых, то есть в палатках, которые не сами туда, собственно, сами там все поставили, сделали, соорудили. Нет проточной воды никаких условий. Это не человеческие условия. Но при этом говорю, они угостили нас кашей, с тушенкой, с брынзой. Наверное, самое лучшее, что у них было, они нас угостили. это Было безумно вкусно. Они покатали нас на танках настоящих. У меня чуть голову не снесло, от счастья, и от ветра. вот Они при этом всем не теряют оптимизма. Мы приехали, дали концерты. Вот мы увидели, просто у меня, когда говорю об этом, у меня даже ну, вот сразу такие воспоминания, я вспоминаю глаза. Вот это самое яркое, наверное, что я запомнила, это их глаза, которые были настолько благодарны и счастливы. Они были счастливы, что у них сегодня праздник. О них не забыли. Они пели песни вместе со мной. Майор забрал у меня микрофон и допивал «Червоную руту сам. Это было просто нереально. Это было настолько трогательно. На лирических песнях молодые ребята, да и не только молодые, и те, что постарше, повзр... по... по я видела слезы на их глазах, да, потому что они скучают за дом, за своими женами, за своими детьми. Они не знают, возможно, ни... никто не знает, кто вообще вернутся ли или нет домой. Это очень тяжело. Вот это надо делать. Вот это то, что может сделать артист. Он должен показать другим артистам, коллегам, что мы можем что-то сделать. Вот в своих каких-то рамках, в рамках публичного человека поехать, поддержать, подержать за руку, спеть песни, сказать им, что мы их любим и что мы о вас не забываем, мы за вас молимся. Вот, мне кажется, вот это главная миссия, которую может нести музыкант. И я счастлива, что я побывала там. Я думаю, будем еще ездить. мы договорились на день рождения мне исполнилось 25 лет, ребята, военные прислали мне подарок. Я в военной форме они нарисовали Эрику, подписали любимой артистки нашей. Ну, это было очень трогательно. В общем, я готова делать это постоянно. Вот, мне кажется, и хочу обратиться к, к, ко всем тем, кто сидит и вот не знает, чем помочь. Господи, возьмите еды какой-то, не знаю, там, наберите, закиньте в багажник, просто поедьте ну, и сделайте это, и оно оценится, поверьте. Потому что тот героизм и тот уровень самоотдачи, который есть у этих ребят, это настоящие мужчины. И я сказала, что это фантастика. Я горжусь нашими мужчинами. Ваши планы лето? Будете работать или отдыхать? Я хочу работать, конечно, но, знаете, но хочу и отдыхать. Ну и хочу отдыхать, но я в принципе не привыкла летом отдыхать. У меня как не у всех нормальных людей, я отдыхаю осенью, зимой, весной, то но только не летом, потому что. Летом работа, летом много открытых площадок, каких-то концертов. Я надеюсь, что в этом году тоже будет какой-то все-таки движ легкий. Да, будут какие-то концерты, людям это нужно. Я понимаю, что это сложно и это и опасно. Но ну, вы знаете, в принципе, мне кажется, уже как бы думать о себе сейчас не стоит. Будут концерты, будем работать. знаете. Бронежилета будем выходить на сцену там я не знаю кстати мне подарили на день рождения бронежилет поэтому я могу если что петь в любых условиях тоже но вот хочется хочется все таки чтобы все было хорошо позитивно нормально вот лето пора концертов пора э, недосыпаний сна в машинах в поездах в самолетах это это круто традиционно в финале несколько слов от вас нашим телезрителям Хочу пожелать поклонникам музыкальной передачи ⁇ Артикул ⁇ в первую очередь счастья, позитива, добра, веры в лучшее и мира. Будьте здоровы. Скоро лето, и все будет у нас хорошо. У нас в гостях сегодня была Эрика. До встречи!